So I definitely want to record a couple of Russian poems by very famous Russian poet Ivan Krylov. And this is for those of you who either know Russian or speak Russian. Hope you enjoy it. Иван Крылов. Ворона и лисица. Юлия Андреевна Скрипченко. Уж сколько раз твердили миру, что лесть грустна, бледна, но только все не впрок. И в сердце лесть всегда отыщет уголок. Вороне где-то Бог послал кусочек сыра. На ель ворона взгромоздилась, позавтракать была, совсем уж собралась. Да призадумалась, а сыр во рту держала. На ту беду лиса близенько бежала. Вдруг сырный дух лисиц лису оставил. Лисица видит сыр, лисицу сыр пленил. Плутовка к дереву на цыпочках подходит, вертит хвостом с вороны, глаз не сводит. И говорит, так сладко, чуть дыша, голубушка, как хороша. Ну что за шейка, что за глазки? Рассказывать так право сказки. Какие перышки, какой носок. И верно, ангелийский быть должен голосок. Спой, Светик, не стыдись. Что ж, если сестрица при красоте такой и петь-то мастерица. Ведь ты бы у нас была царь-птица. Вещунья с похвалы скружилась голова, от радости в забу дыхание сперло, и на приветствие лисиц слова ворона каркнула во все воронье горло. Сыр выпал, с ним была плутовка. Такова. 18:07.